Всем привет! Меня зовут Литвин Алексей, добро пожаловать на мой YouTube канал. И сегодня мы с вами продолжаем тему осознанности и будем вплетать в нее тему финансов. Потому что я довольно часто, особенно в последнее время, в Инстаграме что-то своем показывал про финансы, про доходы, и мне начали писать а-ля, ты же фокусируешься на том, чтобы быть здесь сейчас осознанным, зачем тебе деньги, грубо говоря, зачем тебе растить свой доход, зачем тебе улучшать свой материальный какой-то достаток, ведь в осознанности это все не нужно, да, грубо говоря, но нет, история совсем в другом, потому что я вижу то, что деньги и вообще финансовый достаток – это не необходимое условие для того, чтобы быть осознанным. Это точно. То есть первое. Можно быть осознанным и без денег. 100%. С другой стороны, для чего осознанность? Как я вижу, для чего мне в жизни быть осознанным? Потому что когда я осознанный, когда я больше провожу времени здесь сейчас, я просто ценю настоящее, я больше получаю удовольствие от того, что происходит, испытываю разнообразные эмоции, понимаю, что важно для меня, что для меня не важно, что навязано, грубо говоря, со стороны мне какими-то убеждениями, внушениями и так далее. И я, грубо говоря, мой уровень жизни, он улучшается. Мне начинает житься легче, лучше, проще, интереснее, веселее и так далее. И осознанность мне в этом помогает. То есть быть более осознанным и более, как-то более детально проживать свою жизнь. То есть для меня, чем более я осознанный, для меня метафора такая, что это как на YouTube, когда вы включаете видео, и там можно выбрать 320, 480, 720, 1080. И чем больше вы выбираете качество, тем более качественная картинка, больше разрешений, больше деталей, больше пикселей вы видите разных. И для меня состояние осознанности, и чем я более осознан, тем как будто в моей жизни больше разрешения. Теперь же, что мне дают деньги? Деньги, с моей точки зрения, если ими уметь пользоваться, дают свободу. То есть деньги – это способ получить финансовую свободу. Что такое финансовая свобода? Это возможность делать то, что ты хочешь, без какой-то отсылки на то, а приносит ли это мне доход и так далее. То есть я что-то делаю, а сейчас я могу время свое тратить, не знаю, я не могу свое время тратить иначе, потому что я просто не выживу, потому что у меня нет денег. И наоборот, если у меня есть деньги, я могу заниматься чем хочу и, соответственно, кайфовать от этого. И здесь какая связь теперь? Деньги позволяют больший уровень свободы, и это тоже отдельный навык. Есть также осознанность, которая позволяет проживать жизнь более глубоко. Деньги, они позволяют, открывают, разблокируют активности всякие, которые позволяют быть более осознанным. То есть, если говорить проще, я зарабатываю не для того, чтобы купить какую-то машину, или не для того, чтобы купить какой-то дом, или для того, чтобы купить что-то еще. И не для того, чтобы у меня была какая-то сумма в цифрах, потому что сама цифра ничего не значит. Но чем больше финансовой свободы, тем больше у меня появляется выбора того, что я могу сделать. И в нашем обществе, получается, также завязано, что мы платим кому-то деньги за какие-то услуги, за товары или за услуги. И здесь есть такая возможность платить за услуги, например, за массаж. То есть у меня есть какое-то количество денег, я плачу их, получаю взамен услугу, и я кайфую от этого. И я зарабатываю не для того, чтобы конкретно на массаж ходить, но для того, чтобы у меня был выбор. Потому что если денег у меня нет, то выбора у меня нет. Я не могу пойти на массаж, потому что мне это надо будет заплатить. Я не могу полететь куда-то, потому что у меня тупо нет денег. Я не могу купить себе что-то, попробовать что-то новое, попробовать. То есть деньги нужны для того, чтобы проживать жизнь на самом деле более осознанно. То есть они облегчают попадание в осознанность, но они ее не создают. То есть мне легче быть осознанным, когда я на массаже, когда вы на массаже, когда вас массируют в 4 руки, делают какой-то офигенный массаж в классном месте, звучит какая-то приятная музыка, вокруг офигенная такая классная атмосфера, или вы в это время на Мальдивах лежите на песке, на пляже, наблюдаете за тем, как волны плещутся. То есть гораздо проще быть в этом осознанным и кайфовать от этого, чем быть осознанным в 9-этажке советского типа, наблюдая
такую погоду, как, допустим, сейчас у нас здесь на улице, когда на улице грязь, туман, дождь, слякоть, растаявший снег и туман с воронами. Поэтому проще быть осознанным там. И тут еще одна мысль. Можно быть осознанным и здесь. Контакт с реальностью может случиться везде. Вопрос только в навыке попадания в осознанность. Но есть также и одна важная фраза, то, что не все моменты осознанности одинаково хороши. Не все моменты осознанности одинаково хороши. То есть, я могу быть осознанным здесь, но это не значит, что мне здесь хорошо в этот момент. Осознанность не гарантирует получение удовольствия от момента. Это всего лишь увеличение разрешения. Вот если вы метафору эту будете использовать, сразу же станет все понятно. Я начинаю более детально смотреть на то, что происходит вокруг меня. И да, с какого-то момента, если я очень осознанный в этот момент, то я начинаю замечать уникальность и ценить каждый момент. И это да, это есть. Но в это состояние попасть сложно. И гораздо проще попасть в такое состояние замечания уникальности того, что вокруг меня, благодаря деньгам, благодаря тому, что я покупаю себе путешествия, благодаря тому, что я покупаю себе услуги какие-то, благодаря тому, что я покупаю себе какие-то товары. Я исследую мир. У меня как будто появляется, благодаря деньгам, у вас появляется больше возможностей для исследования мира. Потому что мы живем в таком мире, где за товары и услуги нужно платить, потому что другие люди тоже хотят получать эти удовольствия, получать деньги и тоже наслаждаться жизнью через услуги и товары. И получается, что для меня, как это, осознанному человеку, с моей точки зрения, нужны деньги. Потому что деньги дают возможность проявляться большей свободе. То есть, если у вас нет навыка тратить деньги, если нет навыка наслаждаться жизнью и наслаждаться свободой, то деньги приносить вам удовольствие не будут. Но если у вас навык есть, то все будет. И вы тогда сможете больше испытывать осознанности и состояние вот этой осознанности, больше, вам будет легче замечать вот эту окружающую среду и вот этот кайф благодаря тому, что вы просто попадаете в эти ситуации. Захотелось — сделали, захотелось — сделали. Да, тут есть момент с тем, что развитие происходит через поддержку и фрустрацию. Два таких направления. И здесь финансы позволяют делать то, что хочешь. Но фрустрация тоже необходима. То есть у меня что-то не хватает, я тогда пошел, начинаю делать. И тут тоже есть момент, то, что я могу быть более осознанным в этот момент, делать больше, чувствовать и так далее больше. Но в целом это немножко выходит за рамки этой темы. Это первый кусок, про который я хотел поговорить. То есть деньги нужны для того, чтобы было легче быть осознанным. То есть больше моментов, деньги дают больше возможностей попадать в состояние осознанности. И в нее проще попадать. Но это не необходимые условия. Вторая тема, про которую я хотел поговорить, это вообще, когда возникают проблемы какие-то с финансами и так далее. То есть когда возникает что-то, когда я не могу тратить или наоборот трачу слишком много. То есть когда это возникает. Потому что эта тема, она тоже связана и с осознанностью очень сильно. Вы сейчас поймете почему. На самом деле ответ очень простой. Проблемы с финансами, когда я трачу больше, чем я могу себе позволить, или меньше, чем я могу себе позволить, то есть у меня там есть большая сумма, но я там продолжаю экономить и так далее. Или наоборот, у меня там небольшая сумма, а я все трачу, транжирю, развлекаюсь и так далее. Момент такой, если я в этот момент не отталкиваюсь от реальности здесь и сейчас, то я начинаю либо тратить больше, либо меньше. А если я здесь сейчас понимаю свое финансовое состояние и где я нахожусь, то я трачу столько, сколько нужно, столько, сколько я считаю необходимо, и действительно то, что коррелирует с моими краткосрочными и долгосрочными целями. Это будет понятно очень на примере. Например, вы жили в бедности, и у вас не было денег. Вы экономили каждую копейку, откладывали, собирали и так далее. Потом у вас доход растет, и вы продолжаете экономить и откладывать также и жить на ту же сумму, не позволяя себе действительно повысить свой уровень жизни соответственно, то есть получать от него удовольствие какое-то. То есть вы не зря работали же, вы работали для чего-то. И соответственно, вы можете себе теперь позволить лучший уровень жизни, больше свободы, проще попадая в состояние осознанности, благодаря этим услугам и всему остальному. И свободе, которая у вас получается. Благодаря этой свободе. Свободе выбора того, что вы можете сейчас пойти, куда не пойти и так далее.
Но вы продолжаете жить не здесь сейчас, а вы продолжаете жить тогда. То есть, что вот тогда те убеждения, те самые. То есть вы не здесь, и поэтому вы не живете так хорошо, как могли бы. Или другой пример. Например, вы знаете, сколько стоит такси, к примеру, в Дубае. И вы такие, живя, допустим, в какой-нибудь стране в СНГ или там в Европе, или, допустим, во Франции, сколько стоит такси. Вы знаете, что там, там такси стоит 30 евро, там, пару километров. Такой, да, это очень дорого. Потом открываешь, смотришь, и вот, а у нас там стоит дешевле, у нас стоит там в 4 раза дешевле. Ну все, тогда я могу выбрать там самое дорогое. И вы выбираете самое дорогое не потому, что вы отталкиваетесь от реальности здесь, сейчас, в вашей стране, с вашей зарплатой, в вашу данную секунду времени, а вы отталкиваетесь от реальности какой-то другой, гипотетической, которой сейчас с вами рядом нет. И расходуйте соответственно той реальности, а не здесь, сейчас. То есть проблемы с финансами, именно вот эта вот проблема, когда мы тратим либо слишком много, либо слишком мало тратим, то есть не улучшаем свой уровень жизни, это происходит благодаря тому, что мы не живем здесь сейчас. Предмет достаточно спорный, и под него можно сказать много всяких аргументов. Типа, да, но ведь действительно люди живут, там, зарабатывают, откладывают. Если посмотреть там, на образ жизни миллионеров, некоторых миллиардеров, которые там живут спокойно и там ничего не тратят. Но, ребят, вы не забывайте такой штуки. Все-таки действительно, если посмотреть, как там живут эти люди, то есть их посмотреть дома, их посмотреть, так как они путешествуют, где они находятся, то у них есть эта свобода. Да, пускай там, не знаю, Цукерберг себе не покупает какую-нибудь там Луи Гуччи Виттон, какие-нибудь одежды, но посмотрите, где он живет, посмотрите, какой уровень свободы у него есть, сколько он может всего делать и сколько всего он делает на самом деле. И то, что он одевает дешевую майку, это ни о чем не говорит. Илон Маск тоже говорит, вот он там типа а-ля такой экономный, ага, ну посмотрите на его недвижимость, которая у него была. Он сейчас ее продал, так ему уже 50 плюс лет. Он уже успел пожить в этом 10 или 20 лет в этом супер богатстве. И говорить после этого, что ну да, они же там такие экономные, да, ну потому что эти люди уже испытали эту свободу. Есть такой момент про то, что стоит откладывать для долгосрочных целей. И это понятно, то есть тут это зависит от вашего внутреннего состояния, то есть насколько вы хотите совмещать здесь, сейчас и будущее. То есть это всегда баланс. Это никогда, ну, с моей точки зрения, это никогда я трачу все здесь, сейчас и я все откладываю. Это всегда будет какой-то, ну, скажем, баланс. Но чем более вы осознанны, чем более вы честны здесь, сейчас с собой, тем больше вы сможете понимать действительно, а насколько это актуально для вас. Что вы можете отложить, что вы не можете, что вы действительно хотите себе позволить сейчас или нет. С моей точки зрения, вот с финансами нет проблем, если отталкиваться от момента настоящего. И это не значит только здесь сейчас жить, и значит тратить все. Нет. И это не значит, что только думать там про будущее. Это значит какой-то действительно честный баланс. То есть то, что для вас изнутри будет идти как честность с собой. Это первое. И второе, ну, то, что я говорил, моя мысль, это то, что деньги нужны для того, чтобы иметь больше свободы, которая позволяет легче погрузиться в состояние осознанности. То есть, если это сформулировать кратко, то деньги позволяют быть более осознанным. Вот такой вот вывод. Поэтому спасибо большое, что дослушали. Я понимаю, что тема такая неоднозначная, и я надеюсь, вам будет что сказать. И вы напишите об этом в комментариях. Не забывайте подписываться на мой телеграм-группу подкастов, на мой инстаграм, на YouTube. И ждите новых видео. Они будут выходить сейчас довольно часто.